Ну я, я, просто, я просто считаю как, почему он такое говорит, потому что э, свобода слова, да, это, которая подразумевает в том числе, что любой чиновник нормально воспринимает любую даже негативную мысль о его работе, это неотъемлемая часть построения открытого, демократического и правового государства. Поэтому любой чиновник, как кровно заинтересован в таком вот государстве, да, заинтересован в свободе слова. В том числе и мэр города Чернигова. А ты еще не продемонстрировал судьи эту футболку. Треба подойти и судьи показать, что... Подавать позыв и с иском 80 тысяч гривен о защите своей чести и единости. Ясно. Мне кажется, в этой чести и единости расследование комиссии э, при городском праве все сказало. Сразумимо. Поэтому лицензии. Да? да.